Первое, что бы мне хотелось сказать, уважаемые друзья, я э, хотел бы поблагодарить, я людей буду об, обращаться к нашим людям, еще буду и отдельно, но сегодня тоже хочу сказать выразить огромную благодарность нашим людям, которые и те, кто принимали участие в выборах, и те, кто не принимали участие в, в выборах, за ту э, поддержку, которая была оказана и в мой адрес, несмотря на те все э, перипетии, которые проходили э, в нашем городе особенно за несколько дней до выборов, мы это все пережили. Мы это все пережили. И когда я общаюсь сейчас с людьми по улице, они меня встречают и действительно поздравляют и говорят, что действительно это надо было все пережить, наверное. Потому что это были, наверное, самые сложные выборы в городе за всю историю города Южного и, наверное, одни из самых сложных выборов в Одесской области, потому что никогда не доходило, чтобы в предвыборную кампанию включались прокуратура, силовые структуры. Ну, вы все это видели, поэтому не хочу повторяться, не хочу даже на этом акцентировать внимание. Поверьте, что мне это просто неприятно. Я хотел бы, чтобы это скорее забылось, как страшный сон, и мы пошли работать так, как мы работали в таком же рабочем режиме. А я хочу выразить огромную благодарность нашим всем людям, которые принимали участие в избирательном процессе. Это наша территориальная комиссия, это наши участковые комиссии. Вот практически не было ни одного замечания. Приезжали с Одессы, приезжали с области, приезжали тут комиссии разного по-моему, Лариса Игорьна говорит, что иностранные комиссии, ОБСЕ приезжали и не высказали ни одного замечания даже по участковым комиссиям. И когда в те вечера, которые были сложные в городе, и в период выборов, здесь у нас были люди юристы, адвокаты из Киева, из Одессы, и когда они видят, как проходят выборы, а они говорят: "Ну здесь что-то мы не на той планете живем". Здесь так выборы не могут проходить спокойно, чисто и э, честно, потому что э, абсолютно ни за что даже зацепиться, даже критиковать не за что. А я им говорю, что в Южном проходят всегда так выборы. У нас люди грамотные, опытные. У нас более 50% работоспособного населения с высшим образованием. Их их не подкупишь, они идут сознательно и голосуют. Поэтому я хочу выразить, я еще раз повторяюсь, хочу выразить благодарность всем тем людям, которые принимали участие и были в избирательном процессе. Поэтому э, мы, когда в прошлый понедельник говорили, что мы собираемся в той, же, той же командой на следующий понедельник, ну вчера там кое-кто отсыпался, люди устали, всю ночь работали. Поэтому мы, жизнь продолжается, ничего не меняется, все идет своим чередом. Я думаю, что стабильность это очень, это залог развития э, нашего города. Поэтому давайте поздравим друг друга. И вперед! Депутаты определены, это, уже будет следующий процесс. Так, Людмила Владимировна сегодня болеет. В Лариса, когда? Значит, смотрите, действует старый депутатский корпус и все люди, кто был назначен, так сказать, в свое время, у кого должности э, шляхом затверждения на сессии, это вообще еще до следующей, скорее всего, сессии, члены исполкома будут утверждаться новые. То есть пока все эти процессы не пройдут через сессию, действует старый и депутатский корпус, и старый исполнительный комитет, и э, должности, которые заняты людьми сегодня, э, которые были утверждены на сессии, они тоже действуют до того, пока не будет принято новое решение сессии по этому вопросу. По нашим предварительным планам. Сегодня наша Избирательная комиссия повезла протоколы по выборам в областной совет в областную избирательную комиссию. Это, в принципе, последний документ, который должен быть сдан, и он, ну, как бы к нам, он, мы его не утверждаем, мы с ним не работаем, это уже эти чувства. За протоколом да? будет заниматься область. Да. Но это тот последний документ, который должен быть сдан в установленном порядке, чтобы к нам не было уже, к нашей избирательной комиссии не было никаких вопросов. Я думаю, что с завтрашнего дня мы уже будем планировать эту первую э, сессию, скорее всего, вот пока по нашим предварительным данным мы ее э, проведем 30 числа. 50. 5. 50. Да. Вот. То есть будет уже утвержден депутатский корпус. Э, возможно, э, если как бы все будет нормально и э, пройдут какие-то совещательные моменты, может быть, будут сформированы комиссии уже для того, Нет, чтобы... Я думаю, что мы чисто, мы в пятницу проведем, чисто организационные. люди получат удостоверение, получат статус депутата. Мэр получит статус мэра, депутаты получат статус мэра. А потом мы уже определимся, когда мы проведем первую организационную сессию, рабочую же сессию, где мы будем и структуру, и ну, там же утверждать вот, и, ну, и секретаря. Так, как да, да, это затягивать не буду, буквально несколько дней. Я прям в, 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 в моральном плане, но и люди, и люди это ждут. Нам надо действительно провести не затягивать с первой сессии, где будут объявлены депутаты, где будут объявлены объявлены мер, где их законность избрания и все то, что сказала Лариса Горина, я повторю, что до установочной сессии депутаты исполняют свои обязанности, мэр исполняет свои обязанности, и до организационной сессии, до выбора новых, новых членов исполкома, члены исполкома и выполняют свои функциональные обязанности. Поэтому мы вот завтра еще проводим сессию, не сессию, а завтра мы проводим исполком и с нашими депутатами, есть, э, с нашими членами исполкома. То есть, надо, как можно быстрее. Ну, в пятницу, раньше у нас не получится. Так. Все, давайте, что у нас такие? Или, или нечего докладывать? Нет, ну бюджет, стабильно. А вот уже 131%, с начала года 115%. Так что есть возможность если уточнять, вот следующую сессию, как бы скорее уже, чтобы она была. Потому что мы должны, сейчас мы выплачиваем зарплату уже по новым оплатам. В аванс был сделан перерасчет за сентябрь. Октябрь мы уже тоже выплачиваем по новым окладам, Мы ждем сессию, потому что мы передвигаем всех на и декабря, чтобы выплачивать ну, исполнять. это. Ну так с работы подготовили зверку по 9 месяцев, да, еду на области, замечание. А где Ирина Николаевич? Ну, конечно, в Одессе еще не появился. В Одессе, наверное, поедет туда по своим еще делам. Да, хорошо. Ну хорошо, давайте, что у нас. Все у вас, да, да. Нет? Давай. У нас да, Марина, дома да. еще запуск отопления, в общем-то все дома поданы, все нормально, но есть небольшие проблемы по отдельным стоякам, где за воздушным, где идет через квартиры. То есть они ходят, отрабатывают. И там, где модернизация элеваторных узлов, вот сейчас потеплело, и получается срабатывает автоматика, то есть занимается регулировкой. В принципе, я каждый день отслеживаю, с Высоцким мы все держим на контроле, и работаем. В этот, вот, канал занимается ремонтом водопровода за возле первой школы. Вот. Ну, а то остальное такое, кассеры из подъема деревьев, высадка зеленых насаждений. В общем-то, сейчас готовимся к конкурсу. Сегодня сразу, я сейчас иду, мы начинаем конкурс. Третий этап конкурса по благоустройству. Остальное все в плановом mm -hmm. Завтра на испуком подготовлен ряд вопросов. Завтра испуком? да, Завтра. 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 Финансовые планы, утверждение автобуса, паспорта окончательного уже и очень много уже на сессию будет подготовлено документов, программ. Все в порядке такое. Угу. Отопительная система по детской садам все работает нормально. В школах тоже, в школах сейчас каникулы. Ну, в принципе, работает по Единственное, я... Отключается? Да, Отключается, Отключается, да, включается. Я единственное, что хочу сказать и очень прошу, Давайте мы с вами все-таки следующий год э, то, что касается капитальных ремонтов, возьмем себе на вооружение и сделаем. Нам нужно капитально отремонтировать спортивные залы всех школ. Это просто жар. Вот когда ты еще приходишь в рабочий процесс, это еще ничего, а когда там проходили выборы и через эти спортзалы прошли тысячи людей, то, наверное, каждый второй кто не ленивый, он позвонил и сказал, ну это стыдно для нашего города иметь такие спортивные залы. В таком спортивном городе у нас эти залы эксплуатируются нещадно. У нас там занимаются и портовики, и заводчане, потому что не хватает нам залов. Это просто ужас. И актовый зал во второй школе, это же... Но он Ну да, этот хоть запланирован, но просто надо ему как бы... спортивный зал, тем более у нас в первой школе поменяли уже окна. Завочане. А сам, конечно, его вид очень... Сильный. Они не успели. Они обещали, же обещали нам полностью отремонтировать спортивный зал. Пер пер В первой школе? Да, да. Окна они уже поставили, а тут как раз компания... Давай ну ничего, компания закончилась, они, пусть да, продолжает. Думаю, что Ну, есть еще вторая школа, третья, <слик> вроде Третий актовый а зал тоже. грустный. Грустный. Да. Значит, ці до плану роботи ще у нас з'явилася одна сім'я, яка хоче змінити друзі, поставила її на облік, провели всі ці документи з законодавства. Взяли участь у семи судах, все-таки нам інколи важко, тому що це не є наша робота, постійно на судах буває так, що ми пів дня на судах. Хто повинен про це знати? Що в нас вибачте ще інші роботи? От і при всіму ну ліки пане обов'язково зафіксуйте і, на да. за і напишіть, що. В этот пресловутый наш четверг не могли взять участие в двух судах? Нет, взяли все. Да, взял я но, была, но документы не могли взять, да, потому что не выпускали, не впускали. Я говорю, мне требуется верность на суд. Ну хорошо, хорошо, все дома. Да. Да. У нас финансирование, слава богу, идет. Э, уже выплачено в этом месяце, опять продолжаем, щемесячная допомога по расселенцам. То есть э, пока не отменили, то есть мы взяли на себя ответственность, как и другие города. То есть нигде нам не дали объяснения, пояснения, продолжаем или нет. Но раз программа не закрыта, финансирование идет, мы продолжаем третий период. То есть на третий полгода э, продлеваем справки, э, назначаем деньги, выплачиваем, а дальше жизнь покажет. И э, субсидии. Люди идут, э, принимаем, э, сижу я на приеме, ну, чтобы не было очередей. Так. Проще, быстрее. У меня две девочки просто в отпуске, Ну, что делать, жизнь такая. Надо, надо было тоже отпустить отдохнуть. Поэтому, в принципе, справляемся пока своими силами. Ну, народ уже, ну, молодцы, как-то начали подумывать, все-таки обратиться на субсидию. Летом еще как-то они боялись. Ну, в принципе, отказ и будет э, некоторым, которые сейчас обратились пока без отопления. Но чтобы никто не переживал, не боялся, автоматически при включении отопления, если у них возникает такая, ну, то есть, вот эта разница то есть всем будет назначена субсидия mm -hmm. ну, основные такие самые и болели. еще одна одна ремарка пожелание поручение Значит, тут некоторые люди смели утверждать, что наш город похож на город в период Володомора, что у нас, ну, ну, то, что у нас все разрушено, руина, и вообще у нас ничего не происходит, это само собой, но у нас люди просто умирают с голову, и вообще мы никому не помогаем. Поэтому возможности э, у нас есть. Программу мы сейчас будем принимать в новой редакции. Я думаю, что мы еще на это вся некоторые моменты, которые город может себе позволить, учитывая наш бюджет. И действительно, те люди, которые мы, ну вот мы все там смотрели на другие города, как другие делают, у других таких возможностей нет. Пока у нас такие возможности есть, мы должны наши людей, мы, наши, мы знаем, какие свои населения, их нужно очень серьезно поддерживать. Ну, в принципе, по хлебу мы предложили всем, у кого маленькая пенсия, до прожиточного минимума. Мы предложили, обзвонили всех. Многие отказались только потому, что у них есть дети. Они говорят, где-то есть, наверное, более нуждающиеся. И этот, но 86 человек, плюс еще есть Несколько человек на подходе. То есть, в принципе, всем, кому надо, хлеб, которым тяжело действительно вопросов нет. То есть пишется одно заявление, мы их включаем в едим. Да, но ну, а да, тут, да, тут у вас же у вас есть других еще вариантов. Да, вопросов, да. Ну, может... есть, конечно, опять же, озвученные некоторые лица в МНО в новостях меня возмутили только по одной причине: потому что есть законодательный извините, мы исполнительный орган, который. Наталья, какие закону. законы? О чем вы говорите? Да. Успокойтесь. волонтеров да, мы принимаем. Мы понимаем всех, которые пускай помогают. Мы в ключем с удовольствием будем спасибо говорить. ВМН и законность. Нет, просто некрасивые новые несли. Они уже. Ну, надеемся. Так, решатка, да? Поготовили проект решения, не в полком. Текущая школу. Кадастро попросил солосовать границы с Обланером. Все документации, как они просили, Обланера, подготовили, в четверг сдали. И сказали, еще вместе рассмотрим, солосуют. Так что, надеюсь, в на ноябре зайдем на сессию уже. 3. И на эту сессию не забыть обязательно по Центру реабилитации детей инвалидов вопрос с третьей школой одним решением. Это надо сначала школы, в школы решить. Все Школа нормально там будет, надо сейчас что этот вопрос выносить, выносить, потому что мы сейчас серьезно ищем деньги европейские, а мы не готовы с землей. Мы уже готовы строить. Проект не можем. Хорошо. Все у вас, Саша? Эти лестницы, И, лест... И как-то не могут закончить эту лестницу к морю. А там уже осталось. Да я знаю, я там был вчера. Я знаю, что это осталось. Но чтобы до, до зимы закончить. А... Но мы, ну, извините, вот этот бюст Ленина. Все-таки за 64 а? дня мы будем обязательно снять на первой школе, потому что опять нам пришлют очень большое. 21 ноября. 21 ноября. А уже совсем ничего. Там же это учебная бери, вторая четверть. Все, да, я на шоу там. А подождите, есть фон война? Тех документация по дорогам миза готова, лежит уже вторую неделю. Сети. Так, конечно, уже дороги строят на да. Не, ну кто возмущался, что не готова тех документация, что ее нет, она есть, готова, ждем дальше уже. Тех документацию по водопроводу и хосписной канализации. Сейчас обходим все помещения, которые занимают у нас позочке с общественной организацией, целевое использование, нарушений пока нету, все используют по назначению, там общественная организация. Продолжаем писать, отвечать на письма оточникам по выделениям земли, готовим проекты на сессию, ждем сессию, потому что там есть ряд вопросов у нас и по земле, и по майну. Готовим, готовим ждем сессию. На протяжении прошлой недели работала великая комиссия фонда социального страхования. Вы получите справку. Тому що ми сказали, що ми справку по один езмпляр відправлять смерти, ми. Де є дві серйозні проблеми, які ми створили самі собі. Дальше, у нас значительно за 3-4 квартал значительно виросла заболівальність. Значительно виросла заболівальність з тим, що два населених пункти. Поліклініка, стаціонар, ми відкрили двері широко, вони пішли з великим задоволенням, і таким чином, а в основному пішло трудоспособне населення, а у нас документації їх не немає. І хто стоїть на учоті, хто не стоїть на учоті, висувається кількість на клінічних лістов, поэтому фонд соціального страхування. Ну, в цьому, в цьому, що касається трудоспособного населення, є другий момент. Там вопрос у них до головного лікаря. Чого? Тому що всі їм наговорні, що це поліклініка, чи це стаціонар, повинні... Вони поступати на лікування виключно за резолюцією головного лікаря. Вони ліки вже не ставят резолюції, тому що йде їх маса, щоб не задавати ще одну очікую під беремо головного лікаря, то, то, то проблема тепер маю я. І третій момент зв'язку з цим витраченням <coughs> больних з сахарним діабетом. Ми відкрили двері в і відкрили двері в поліклініці. Ще раз на цьому акцентуємо немає. Хворих з сахарним діабетом на повтори тисячі населення, як кажуться, так, в Сичатки. Там достатньо вісмі 100 приділах 100 чоловік. Причому це вони підтягнули сюди не тільки зачавку, це кошари. Кошари, це, а в кошарах там проживає їх сильно багато тих, хто приписані, люди Е, Інсуліни, які видаються на, на наше населення, вони видаються е, по е, розробленому плану диспансера, виключно в наше населення. Люди прийшли больні з сахарним діабетом, Вони кажуть, що так, чого одні прийшли їм вказують, інші прийшли їм на одказу вношення видачі во Від видача інсуліну і покупка інсуліну, особливо в слідуючому модулях, за рахунок нашого бюджету, місцевого бюджету. А друге, ми не змогли забезпечити тих людей, які проживають в цих національних, не змогли забезпечити інсуліном. І таким чином создали свій собі проблем. Ми будемо говорити на цю тему. В отношении на ну, уроде есть бюджетный путь, бюджетный кто, что. Что да. надо сделать, Лариса? Это сейчас выборы трясутся, и в ш... сечавке у нас надо готовить документ, заключать договор, чтобы они с бюджета погашали. Уже, иначе мы не сможем, и закон нам запретят. Ну, Владівається, це міжперти ми з цього начинали. Ми починали вам в 2006 році, ми писали листа на ім'я голови районної державної адміністрації комітету, ми писали на, на ім'я голови районної ради, вони нам перший раз не відповіли, другий раз вони дали відповідь про, про те, що вони не нуждаються в нашій допомозі, що вони з лікарні. І докажуть, них таку саму відповідь ми одержимо цей раз. А хто нас заставляв? Вони нас просили, що ми їм надавали таку допомогу. Не, ну сейчас надо тогда это глазки им сельскому совету и так далее. Если вы не объединяете, или вы объединяете, или не, не, объединяете, знаешь, не объединяетесь, значит не объединяйтесь. А если вы объединяетесь, давайте мы заключим договор. Если объяснять, мы, мы вас будем обеспечивать всем необходимым, а если нет, давайте заключайте договор и платите своего бюджета так, как платим. Кто? кто сельский совет? Сель? Да. Не может сельский не, не совет. А что они не могут заплатить не за своих людей? Так пусть закладывают. Район, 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 да. Да, да. Но все дело в том, что я думаю, что не откладывают долгий ящик, там нужно проводить сейчас это, эти общие сборы, потому что ситуация такая. Вот сейчас перед выборами там ну, как бы депутаты по каждому округу были те, которые представляют интересы Южного, и для них это была как бы тема номер один, и каждый из них на этом строил и, да. практически свою... Предвыборную кампанию. Да, по предварительным вопросам. 85% населения сегодня за Южным. Что это творилось в Белярах? Значит, я же сама ездила туда голосовать, и ну, достаточно долго там была на участке, потом под участком то э, люди выходили из э, э, кабинок, вот как они, да, и, видимо, из членов комиссии был тот человек, который обязан был там своим внешним видом привлекать внимание, ну, не привлекать внимание, а контролировать как бы процесс, потому что знали как бы, ну и сама там как бы претендент на пост э, целочной головы она стояла прямо рядом с кабинками как бы то ей показывали то членам комиссии значит вот люди выходили и реально показывали свои бюллетени Наверное, Под... настраивать сейчас. подождите да. потому что э, им платили людям реально платили по 500 гривен то есть ставка была для сельской местности голодные люди которые сегодня просто на грани выживания это конечно ничего себе это какой означает? стимулирует это в Новый а Да. Если Поэтому, снял, это делал, так, что ну, я вам я вам говорю то, что я видела своими глазами. Я не ставила перед собой цели приехать и там что-то фиксировать и как это там было, понимаете? Да и, кстати, Тут есть еще два слова на эту тему. Для нас очень важно, что сейчас глава администрации Наталуха он нейтрально к этому относится. Если, если бывшая власть относилась к этому враждебно. И глава администрации. Просто рождения досили. Причем решение того. Пока нейтрально. Пока нейтрально. Так вот, пока нейтрально, то нам mm -hmm. надо решать. Да, да, нет, нет, бывает здоровье. Да, но тут я же говорю, хотя бы там так. то присоединение, это такое дело далекое, пока оно законодательно, это у нас это Верховная Рада, это такое сейчас для того, чтобы защитить людей, которые действительно. Для них это очень хорошо, пользоваться больницей, поликлиникой, да, все службы, это еще там такой, там, центр занятости, там, государственные службы, это, в принципе, они ими так не должны отказывать. А вот то, что касается больницы, поликлиники, это надо срочно, до начала нового бюджетного года нам эти вопросы порешать, чтобы действительно люди на, прямо на, зак на законном праве сюда ходили. И на законном праве на только если будет принято решение об объединении, пока да. это будет, да. или будет заключен договор. Договор да, да. заключать с... Край Совета получается. Да, так, да, это не да. будет. А то, что у нас это дополнительный аргумент к тому, чтобы людей подвинуть на то, чтобы, чтобы они будировали вопросов, объединили, это так. Что, уважаемые люди, мы хотим, мы помогаем, но вот возник вопрос, что мы не можем сахаром диабета, потому что, получается, поможем вам, мы не сможем помочь своим. Поэтому, уважаемые, все зависит от вас, принимайте. Вот это надо использовать как политический аргумент. Хорошо. Да, да. Подготовлены нами, помогли, конечно, немножко, друзья, две жалобы Южный городской суд. Одна над бездействием при проведении следствия, а именно бездействие заключается в том, что не дали нам подписать протокол обыска и должны подписать его именно... Что касается управления архитектуры Аришака Сергея Николаевич, Майк Петровна, вас изъяник, тоже вы должны эту жалобу Я понимаю, что, вам не хочется, ну надо. И Владимир Николаевич, что касается всех остальных, именно как мы у вас тоже изъяли ли да? тоже изъяли, тоже, тоже. тоже. У вас изъяли? Да. Тоже да. давайте вы да. жалобы. Так, конечно они какое бездействие. Они наоборот очень активные. Дело в том, что прокуратура там была наблюдательным органом, а следственные действия должны проводить <свист> милицейское следствие. Поэтому у нас жалоба готова, жалоба она все там расписана, законы не единственные по каждому случаю. Единственное, что нужно от всех юридических лиц южных, исполнительных органов Южного городского совета, чтобы они составили перечень того, что у них взяли, мы всовываем, вы подпишем, и чем больше жалоб будет, тем лучше для этого. Это одна жалоба на бездеятельность, вторая жалоба на то, что изъяли те документы, которые не указаны в определении суда, то есть превышение полномочий. А именно, в определении суда указаны одни документы, которые изъяли, вы тот же список должны указать тех документов, которые изъяли вопреки э, определенные суда. То есть вот это все у нас топа вы приходите, мы готовы. И самое главное, записать. что везде было написано копии, да. поизимали э, оригиналы. А -а -а. Мы сегодня это должны подать в отборную под я, я житель города. Когда я могу зайти в кабинет мэра? Когда э, написано, э, есть график приема. Да. Есть график приема. У вас сегодня... У вчера был прием. Вчера, вчера был, вчера. да? Вчера Ну, кабинета же нету. Пожалуйста, я Василий Чевцев, вы как житель города, не попавший. Да, такой, да. Мы да. вам поможем тоже. Помогите только, мне, пожалуйста. пожалуйста да, да, обратиться, нет, я напишу жалобу. Вы да, только да, рады. Дайте да, вашему такое-то да. Да, вы напишите, что вы как житель да. нарушены ваши права на бездействие, такое-то. Гель прямо да. Так, еще питание. Є ще питання? Девчата? Нема? Все, дякую.